Всем привет! Сегодня мы покажем, как зажечь костер в лесу. Набираем хворост потоньше, даже в мокрую погоду он сухой, как и береста. Затем приготавливаем палочки толще хвороста, поджигаем хворост и начинаем подкармливать палочками потолще, а потом можно и толстыми дровами. Главное, не забывать подкармливать костер, иначе он потухнет. Чтобы потушить костер, достаточно раздвинуть дрова и угли, при необходимости засыпать песком или залить водой.